Эй, Москвы ты! И... Ох, здрав, О, здорово, мужики! Здорово, мужики! А Они слышны. Мужик. О, ты откуда сами? Уже. Ну, конечно же. Видишь, в, давай, чем чем, в, ставьте, чем, в чем прелесть? У меня волосы есть, и у вас есть. А у большинства седовласых, как правило, волос уже нет. Ну, меня... Давай, ладно, мы как бы вообще в целом, вот смотри, э, смотрите, хорошо, молодец, что даже не будем, мы молодец, это правильно. Смотрите, мы как бы в целом перелистываем, угу. ну вот там как бы, ну по интересам, так сказать. Ну Вот вы особо как бы знаете, у нас Позитивный вы вызвали момент. интерес да. во всех отношениях, ребят, вы во всех отношениях люди положительные, поэтому я вполне приветствую ваше желание пообщаться. Вполне. Вот вы откуда, например? Вот очень интеллектуально интересный вы человек. Мы с Сахалина, допустим. А далековато, далековато, конечно, придется потратиться на билетики. Ну что же, Родина ради такого случая и таких патриотов не пожалеет, не пожалеет денег на перелет. Я из города, а вы я из города героя Белгород. Кстати, Сахалина откуда вы там? Петропавловск, Камчатский, какой-нибудь другой населенный пункт? Мы более восточные. Восточнее. Да, блин. Ван да, рейт, это, это, это сам... Там, это, да? Ну, обстреливают, конечно, война же. Ну, типа СВО, назовем его так. Э, ну, я бы сказал так, пацаны. Пока это происходило на территории исключительно Украины, э, это можно было бы назвать СВО. А когда это происходит уже на наших территориях, то это война, парни. Я как бы, знаете, как сказал бы. Внутри, как бы внутренне, я бы назвал бы это война. Но если голословно говорить, то это слово. Голословно? Да. Я, я не Мы понимаю. Же зна... Мы же, знаем, мы, же, мы же знаем, в какой мы стране живем. Да, это да, это да. Время. Ну, у нас, как царь сказал, так и будет. Но ну, я смотрел последнее обращение его к народу, и он, слово своего, не употреблял, употреблял слово война. Ну так. Нет. А ну, уже нет. ему деваться некуда. Не, почему? Удеваться всегда есть куда? Всегда есть дороги, пацаны. Всегда есть дороги. На виселицу, например. Да, на эшафот. На эш эш куда вы исчезаете, своего... парни? Вы исчезаете. А, вы исчезаете Вот, Дорога всегда есть. Тюрьма, да? эшафот. <рискнут> Вы сами верите, что кто-то у нас из высшего руководящего состава сам в высшего эшелона пойдет в тюрьму? Зачем же да сам? Зачем же сам? А мы зачем? Ну да. Давайте это... вы первые пойдете ну, и попробуйте его отправить в тюрьму. Э, э, согласен, согласен. Я, в принципе, как человек русский, как человек русский, наверное, даже обязан это сделать первым. А вы-то подтянетесь? А мы тоже русские. Ну я же не против. Я поэтому и говорю, вы то, мы -то подтянетесь. Мы русские, мы родились в России, грубо говоря, ну всю жизнь прожили в России и э, грубо говоря, мы не поддерживаем политику Путина. Ну, как сказал, как его Толстой, э, Петр, Петр Толстой, э, ви -э, спикер, а. вице-спикер э, Государственной Думы, да. э, кто не поддерживает политику Путина, тот не русский. Да нихуя подобного. Нахуй. Ну вот ну, я, я же не ругаюсь, я же не ругаюсь. Вот. Чего ж ты ругаешься? Извини, извините, пожалуйста, но Путин, ну, я по-русски просто. Вот нихуя подобного, но ну, ну, Путин пиздобол. Да, трудно. Но я же не использую матерные выражения в э, столь интеллектуальной беседе с, с такими уважаемыми э, согражданами. Зачем же швы матерились? Нет, вот, извиняюсь. Если принесите мне, пожалуйста. Если обобщить и во всем кратко взять, как бы так сказать, тут очень многогранный вопрос. О, а вот есть. это ты глубокомысленно заметил. Главное в самую точку. Ни хрена не понятно, но очень интересно. Нет, на самом деле очень многогранный вопрос. В целом, допустим, мне, если в целом объективно брать ситуацию на данном методе, mm -hmm. мне живется нормально. Понял. Работает нормально. Это. На Сахалине, да, а нам тут да. в Белгороде не очень. Ну, вам, допустим, Белгород не очень. Мне, допустим, живется нормально. Блядь. Ну, не, я конкретно говорю, я не говорю в общем. Я понял, ты говоришь многогранно да. и объективно, я понял, я это уже понял. Да. В общем, в целом, допустим, в целом и общем. В... Многогранно в и объективно. Мне, нрав... Мне нравится, как бы, допустим, блядь, Отчасти внешняя политика, ага. но не нравится внутренняя политика. Ну то есть это хорошо, что да. мы напали на Украину по-твоему, да? Это, подожди, же внешняя, по, это же внешняя, это же внешняя политика. Нападали. Подожди, подожди. В смысле не нападали? Подожди, я, подожди, пацаны, я видел. Я живу на границе. Нет, я, подожди, я видел, подожди, как наши, подожди, как наша техника и солдаты подожди, пересекали украинскую границу. Как это не нападали? Подожди. Да. Жду. Хорошо, хорошо, смотри. Вот, вот у тебя семья есть, да? Продолжай, я слушаю внимательно. Ну вот, у тебя семья есть, да? Ну да, она уже на Дальнем Востоке эвакуировалась. И, и кто вот смотри, ты вот потенциально знаешь, что, блядь, допустим, в твоей жизни... Я же не ругаюсь блядь, матом. И, ну, хорошо. Угу. Я, блядь, буду... Извиняюсь. Я буду, блядь, периодически... Ну я сейчас я я пойду и... дальше, пацаны, ну, блядь. Но это не ну, разговор. Ну кто-то, ну кто ну кто ну кто периодически будет, ну кто-то периодически будет к твоей жене подтачивать ноги. Ну, Но, вот. а, а, а моя да жена это? Так. Ага, да слушаю, слушаю. Да, вот периодически будет так, раз там чик-чик намеки, два там угу. чик-чик намеки делать, там все ближе, ну, смотрю, ближе, потенуло, ближе, так. А потом так уже ручкой уже начнет. Угу. Так. За плечика обнимать. Чистый кукол. честно говоря. Ну. Вот. Ну и. что? что вот уже начнет. И ты все это будешь хавать? А наша моя жена это кто? Украина? Твоя жена это Россия, блядь. А ты, блядь, с одной рукой а, а Подожди, а кто, а кто к России э, подкатывает? Кто Россия? посмел подкатывать к России? Она ж страшная, а грязная. Ты... Фу. И главное, тупая. В смысле, где? На нас напала Америка, пацаны. А ты внешнюю политику вообще никак не, как и не смотришь? Я вижу ее своими глазами. Наши танки едут через границу с Украиной ежедневно. А ты говоришь, не нападали. Но. А почему? Вот, почему? Давай определимся в общем и в целом, так сказать. Ну, твое мнение почему? -то. Потому что мы агрессоры. Мы империя, фашистская империя. Нет. Да. да не, погоди. Ну почему? Ну, почему? Что потому, потому, что, потому что единственный способ у того человека, которого вы называли редиской, э задержаться у власти до конца своих дней это вести агрессивные войны против своих соседей. Мобилизовать население Сначала против войны. внешнего врага. Начало войны было в 2014 году, когда мы у них Крым отобрали. Потом напали на нет, Донецк погоди. и на Луган. Нет, погоди, А, а внеш... потом напали на... А, а внеш... Внешне, внешне. Так Украина же это внешнее, это же не нет. внутреннее. Не, подожди, а внешний враг, он что делал? Он просто сидел спокойно, там, песочницы свои ну, Вроде и как на Сахалин пугался, никто... Пугался, из... Пугался, никто пугался. из украинцев на Сахалин вроде бомба не кидал, как мне кажется, нет? Почему тут Сахалин? На Белгород тоже. На, на Белгород тоже никто не кидал. Подожди, мы все гра... да. завтра придут тебе белые... Так это будет Если завтра. Не этого, блин? Так они сегодня пришли. Пока мы, пока мы туда не лезли, они не шли. А смотри, когда мы. Смотри, Подожди, я закончу. Теперь я закончу. Смотри, пока смотри. мы туда не лезли, да, не пока ладно. мы туда не лезли, по моему городу mm -hmm. бомбы не летели. А вот когда мы полезли, mm -hmm. полетели по моему городу бомбы. Где, э, где смотри, смотри, логическая смотри, связь твоей? Причинно-следственная связь? Где в твоих утверждениях? Если бы мы не полезли, то была бы война. А мы полезли и началась война. Где а же если, логика? Если, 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 подожди, подожди, подожди. Вот если смотреть, ты стоишь с человеком, Опять? друг против друга, да. ты, то понимаешь, между вами назревает конфликт. Угу. Да? Тут, тут вот, четкая граница. Война неизбежна. Ну ты... А кто а это решил? С чего? Войну? С чего ты решил, что война между Украиной и Россией была неизбежна? Вот, эта вот а это вот маленькая страна, маленькая страна, которая в 30 раз меньше нас, которая население в пять раз меньше, чем у нас, у которой экономика в 5 раз меньше, чем у нас, собиралась Смотри, на нас напасть? Почему? Ты серьезно? Почему Сейчас? Ты, почему, почему? Почему ты судишь только вот, вот по этой отношении? Подожди, ты по, я по думаешь, всем. Что мы воюем только с Украиной. Ну я знаю, я не думаю, я живу на границе с Украиной. Разни... Разница думает не знаю. Я вижу только украинцев среди раненых и пленных, которые попадают к нам в госпиталь в Белгородский. Только а, украинцы, а, никаких нет, американцев, по поляков, а, нет, чехов, подожди, подожди, немцев подожди, там нет. Подожди, хорошо. Окей, окей. Они воюют техникой там. Все так дела, это ж мы, или на, или подожди, ну, подожди, но ну, это же мы начали. Подожди, в 2014 году. Войны, подожди, они воюют только украинской техникой? Нет, но ну, это же мы начали, это же. Они против нас действуют нашим, нашими методами. Мы в 2014 году так правильно, стали если, поставлять. Да при чем тут моя жена? Я не пойму, жена-то моя тут при чем? Украина это не моя жена. В рот лезет, Какой сосед, сосед? А, я одного не пойму. А жена тут твоя при чем? Тебя кто-то обидел? А жена да, с другом я изменила. Лезет, я не пойму. Какой сосед, жена тут а, при чем? Ну, теперь Украина теперь, это не наша теперь, жена. Тебе, вот я тебе этому говорю, да. тебе и приводит факт к тому, то, что вот, например, разбери, жена это твоя Россия. Ну. Так нам никто не лезет, мы лезем. Мы как раз вот тот самый сосед, который везде лезет. Нет, смотри, сосед. Не подозреваешь, что кто-то полезет? Смотри, смотри жена, Так а жена подожди. Жена так, это если твоя... я подозреваю, что кто-то полезет к моей жене, то я должен пойти полезть к его жене, или как? Мы ну, как... с Так смотри. подожди. Так кому смотри. мы дали по морде? Кому? У тебя подкатывает к твоей... Да это шоколад, я понял. А так мы дали кому-нибудь по морде? Ты отпустишь или ты схаваешь <с это? Я вас не пойму, пацаны. А кому мы дали по морде? По-моему, мы только отгребаем. Да подожди, нахуй, отгребаем, нахуй. Сколько же ждать Ты русский человек? Да. Ты русский? Ну, как вы. Вот. Ну ты так поебал, Мат... тебе Мат... дали поебал. Я, я тебе объясню так. Смотри, если смотри. ты первый начал, поебал, держи уже. Да хватит материнца, бать ваша. Ну вот, ну, если ты. Ну вроде детка взрослый, ты что ты, ебалу, тебя, если, ты хочешь, если, если ты если ты начал, ну, да. Ну конечно, то пацаны, держу, я просто, свое. пацаны, я, грубо говоря, я... а за свое это, грубо говоря, uh -huh. а, за свою матушку России. Матушка это С другой стороны. поебал. Да тебе. Ну вот я отгребаю сейчас. У меня полный госпиталь раненых самоваров. Кстати говоря, кстати, ладно, тут я с вами согласен. Я вижу, вы пацаны патриотические. Я вижу, вы пацаны патриотические. И я это целиком и полностью приветствую. Проверочка такая себе была. Теперь давайте перейдем. Я теперь... тебя теперь, уже все поняли. Теперь давайте перейдем к официальной части Марлезонского балета. Я работаю. Ну Белгород... Я уже поняли, давай. давай. Подожди, подожди, да, подожди. Я не за себя. Я работаю в Белгородском городском военкомате заместителем военкома. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Я вас приглашаю, да пацаны. Я вас, пацаны, приглашаю к себе. Билеты я оплачу И одному и второму. Ага, а сейчас давай. Ну, по а полетели, а, нахуй, а сейчас да. подожди. Ну что такое? Ну вы же родину любите, не то что я. Давайте как... а, Давайте да. перейдем, так сказать, официальная сейчас. Да-да-да-да-да. Я сейчас сейчас как раз вот ищу подписанную военкомом повесточку, чтобы чтобы вам в социальных сетях, в соответствии с указом президента Российской Федерации о частичной мобилизации, оповестить о вручении повесток в социальных сетях. С этим я прошу вас э, представиться и а, назвать свои персональные данные. Если вы не захотите да, этого сделать, бога, если вы не захотите этого сделать, я вас должен уведомить, что повестка врученная через социальные сети, всякое... повестка врученная в социальных <плоди> сетях боже, боже. считается врученной официально и законно. Нам придется, нам придется по видеозаписи, которую айтишники ведут все время, любых моих разговоров с оппонентами, устанавливать ваши личности. В течение двух недель после установления ваших личностей, господа русские офицеры будущие, вам в госуслугах будет... У вас в госуслугах появится моя повестка, за моей подписью. Еще раз повторяю, вы увидите у себя в госуслугах повестку за подписью подполковника Бондаренко Степана Андреевича. После этого вам надлежит да. в течение двух а недель. Что -то -то подожди, подожди, подожди. Нет, да. подожди. Дай, дай, дай. После, подожди, после подожди, этого подожди, вам подожди, надлежит подожди, в течение подожди. двух недель. После этого вам в течение двух недель надлежит явиться по адресу Город Белгород, улица Губкина, 1, 14 этаж, 88 кабинет. Все, за этим все. Дорогу мы оплачиваем. Ладно, хорошо. Вот и покажет. Вот вот... Нет, нет, ну не зачем? Ну, ну что вы, ребята, ну какое пугаете? Я ну, убедился, вы, я, я, подожди, я, подожди, я убедился хорошо, что вы э, патриотические я граждане граждан, граждан, граждан Российской я Федерации. Нет, ну нет, почему нет, пугаете? Как можно защитой Родины пугать? Мы же с вами люди русские, мы с этого начали. Я убедился, что Родину вы любите. Ну совершенно никакой необходимости мне пугать вас нет. Я просто вас жду через две недели. Если вы не явитесь, тогда будет административная ответственность. За этим все.